20-го часа, когда нас поменяли, ротацию то есть сделали, туда пошла выше, где, ну, одна часть, а мы пришли сюда, было все спокойно, то есть, ну, конечно, были там стуки, крики, гвалты, ну, митингующие там бросали изредка так камни, но потом что-то внезапно у них проявилась такая агрессия, или мчили, поднесли как-то, или непонятно, и, получается, цепь начал, то есть, начало цепи был беркут, от стадиона, а потом дальше перекрыла наша часть. Ну, там сначала стояли по два, по три человека, то есть они начали кинули один коктейль в сторону Беркута, ну, тут поступила команда, то есть выставить монолит. Ну, счастье, выставили монолит, ну, и потом интенсивность коктейлей была настолько ну, быстрая, что не успевали, то есть иногда даже тушить бойцов. Ну, как бы сказать, страха, паники не было, потому что ну, сам не узнал, ну, не понимал, что там творится. То есть, от, если бы, там, может, раньше бы какие-то такие ну, действия были, то, может, какие-то, ну, страх, там, переживания были, а так, ну, большого ничего не было. Ну, и когда, получается, передо мной просто коллегу моего, тоже лейтенанта, там, однокурсника унесли, то есть, забрали, он погорел. Потом прапорщика моего созвода, ну, а потом позже уже через секунду, может, 30 яду. То есть получилось так. Само... изначально, конечно, я... меня подпалили, но так быстро потушили, что я не понял, что я. То есть потом обратно стал строй, но потом опять пожалели, но уже были травмы мне сильнее. То есть забрали, то есть командиры забрали, говорят, пойди, пускай доктор тебя посмотрит. Ну а там потом начинается ну, тоже не такой страх а в состоянии, а такое состояние, непонятно, что делать. Вставать строй, не вставать в строй, потому что там, когда погорят, то немного, то есть уже доходит боль через несколько там минут, то есть начинаешь чувствовать боль, понимаешь и как бы не можешь стоять, ну то есть надо, потому что ну а потом дальше уже забрали скорую в госпиталь. А самый большой страх был то есть за лицо, то есть начинает все гореть, ты начинаешь что сам первый начал тушить лицо, что, потому что страшно, начинаешь немного чувствовать боль. А потом, конечно, в конечном итоге, начинает как бы, то есть первые секунды до паники начинаешь, ничего не понимаешь, все делаешь как бы, то есть на каком-то автомате, хотя бы у тебя никогда такого не было, ничего такого не изучал по большому счету, как все, что делать. Ну, по психологии начинаешь бежать, то есть к пожарнику, пожарной команде, чтобы тебя потушили. Вот фото с вами облетело вообще, можно сказать, весь мир. Вы когда его увидели, сразу узнали? На второй день. В журнале «Корреспондент» смотрели новости с товарищем, он говорит, вот, посмотрите, кто-то на фотке. Ну, фотку, конечно, сначала, ну, сомнительно, потом, потом уже рассмотрел, то понял, что это я. Узнался я по перчатках, то есть там на отвороте перчаток есть немножко серого, у меня мех на кожаных перчатках серого цвета был. Ну, сначала думал, я не я, а потом уже больше понял, что это я, потому что Некоторым тоже давал товарищам, там говорю, ну, посмотри, я или не? То есть все утверждали, что я. Ну и на видео уже понял, что это. Когда фрагмент видео посмотрел, то понял, что это действительно я на фотографии. Родителям вот сообщили? Что... Нет, Вы родители у меня выписали. узнали, то есть меня выписали из госпиталя, что только они тогда узнали. Вот вообще, смотря на все события, которые происходят в Киеве, ваше отношение к этому? Понятно, что негативное. Ну, к тому, что происходит. Я не могу понять, что заставило людей к этому подняться. То есть, в данный момент в стране все стабильно, все нормально, как бы налаживается. Понятно, что трудно всем, да. как бы, тут, и даже сотрудников не сильно такая большая зарплата, что тут... Но все равно страна понемножку выходит из какого-то такого кризиса, появляется маленькая стабильность. Можно, конечно, копейки, но какие-то отложить. И я не считаю, что то, те люди, которые стоят на Майдане, они отстаивают мнение всей страны. У нас в стране 46 миллионов, я не считаю, что их даже поддержит процентов 50. Если процентов 30-25 их поддержит, это не вся страна, извините. Солдаты никогда никто не придет на чужую, не потому что они боятся там командиров, некоторых ну как бы тяжело некоторые морально, то есть может люди не выдержат где-то срываются, но чисто принципиально не перейдут, потому что это... все все видишь, что это неправильно, то есть эти действия они не идут ну, то есть, законными, то есть если бы митинг был мирным там действительно просто люди перекрыли улицу, оставили свои права и ждали пока вот, пока будет изменить, а когда люди просто Бьют таких же самых людей только потому, что они в форме, они стоят по ту сторону. Это, это, это ненормально. Некоторые солдаты стоят там, за нас, за, за братьев, то есть, некоторые там, за систему МВД. То есть, ребят появляется какая-то такая закалка, за которую они хотят стоять и считают, что это все правильно. Я тоже считаю, что это правильно.